Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч української прем'єр-ліги, який відбувався у минулому сезоні. У сезоні 24-25 років. 19 жовтня 2024 рік. Матч української прем'єр-ліги Абалонь Арена Прем'єр-матч Балонь-Динамо-Київ. 1-5. Динамо Киев Александра Шавковского промогая. Пакула Шпаренко, дубль Владислава Ваната, гол Александра Караваева та Володи Брашка. Принес таки на перемог. За оболонь был автогол та Тарас Михавка. Ну, давайте про по порядку. Оболон Щищенко, главный тренер команды. 4-3-3 стартовая 12-ка оболонь, Федоривский в воротах, Дубко Примак. Пара центральных в Стасю Грыся по флангах, Витенчук, Черненко, Мединский, три копии в Тарануха, Близнеченко, Суханов у нападе. Это 12 одиннадцатка Динамо Киев, стартовая одиннадцатка 4 2 3 1 Главный тренер команды Александр Шавковский, Георгий Бущан, ворота. Денис Попов, Тарас Михавка, пара центральных в Александр Тимчик, Володислав Дубинчак по флангах. Владимир Рашко, Макалыш, Шапаренко, опорные пив захисники. Виталий Буяльский атакуальный психистник Александр Карбаев, Владислав Кабаев по флангах, да Владислав Ванат у нападец все старые того двадцатка киевского динамо про сам футбол, друзья, давайте говорить, какие они завладели в принципе инициатива и с первых же секунд, друзья, хвилын, да ну секунд хвилын то есть с первых же хвилын матчи они завладели инициативой, поэтому Владислав Ванат уже на так пять был не пан удра головой Вратарь оболоні уже в, в грудь он вступал. Тут Тукенев активно активно спаррил уже этот матч распочел. И на 11-й клубе очень хорошая контратака. Владислав Монат на правом фланге. Передача. А, удар Шапаренко и гол. 1-0. Микола Шапаренко забивает на 11-й клубе матч. Знову снова, знаете... Выславанат, ну, здорово включается, выполняя прострел. Да, тришки шкина почистила а Болони, потому что там вид захисника Болони мяч до Коли Шпаренко вид летает. Ну, несчастный выпадок для Болони. Ну, а Динамо забивает, в принципе, гол по делу. Трузия, Болонь, Бравар, ну, намагалась команда сейчас противопоставить а, тему киевскому Динамо. Были какие-то спробы, моменты, подходы. А не выглядела интереснее, ну просто интереснее команда выглядела, просто команда выглядела интереснее на 25-й сегодняшний пенальти заработать. Э, Дозарубе. Ну, короче, здорово команда перешла с обороны в атаку. Виталий Буэльский, не могу, Леша Микола запуская в прорыв Владислава Анната, Владислав Анната, его сбивает футболист Абалони. Питштаф, ну, знаете, вот так в спину Владислава Аната, не дав тому смогу выйти 1-1 с Вартариом, ну и Виталий Италии, Владислава Владислав самый сам же пенальти пробивает, в принципе. И пробивает довольно-таки его точно. Голки престребая в правый кут, Владислав пробивает в левый, 0-2 на 21 минуте. И буквально через 8 хвилин Владислав Анат сголя оформляет... Дубль. 22 тихло не матчу. Владислав Банат оформляет дубль. Владислав Ванат выходит 1-1 с вратарем. Удар и гол. 3-0. Владислав Ванат шикарный передач. Друзья. И выкунув володи Брашко. Влоди Брашко запустил Владислава Ваната в прорыв. Шикарный пас, шикарный пас. И Владислав Ванат. Дуже здорово, дуже здорово. Вышел 1 на 1 и пробил. И пробил, идеально разобрался. в 12 номер Киевского, Динамо в этой, в этой ситуации. Впоследствии Владислав Ванат взяли был момент на хет-трик. Незмик Вина шанс не забил. Владислав Ванат. океане довели справа по тайме до Кенся. 3-0. Дуже впевнена перевага киевского Динамо. До речі, две киевские команды. Абалон Балон и Динамо Киев. И как раз-таки мини такие киевская. Ну, хотя чему-то мини. Киевская дерби. Дерби Киева. Балон Баравар и Динамо Киев. Обе две команды с Киева. А, Слободян, Чернов, лях, Курко, Юшко выйдут в Абалоне. Динамо выйдет. Кристиан Белавар. Брагаро, Герера. Андреевский там еще, речи, выйдет. Ну и друзья, Валентин Рубчинский, також выйдет у Киевского Динамо. С такие друзья, футболисты у нас, соответственно, вид, другому другом тайме появляются. ничего, не изменится. Динамо атакует, Динамо створяет моменты. И гарматный удар Александра Караваева На 42 тихо Никабаев, контратака. Весел Кабаев, передача, Караваев, Удар в воротах и забивает гол Александр Караваев. 4-0. Александр Караваев. 0-4. Динамо Киев. Громит. Абалонь. Бравар. На их же стадионе. Александр Караваев забивает. Но Абалонь так просто команда не сдается. Это команда, которая с характером. 52 минута. Атака. Хороший розыгрыш. Что много прострела. Автогол Михавка. 1-4. 1-4. 1-4. Тарас Михавка, зарезая мяч и ворота. Алла глобально ценяк в принципе, не отобразилась на рахунку, Динамовцы продолжали комбинировать, атаковать, створивать момент за моментом, и Киани, в принципе, абсолютно спокойно себя почевала в Атате, дуже спокойно, ну и в конце концов, еще и Владимир Брашко. Владимир Брашко еще також запишет на 73-й флэнчу гармату на Володи Брашко! Володя Брашко! На 73-й хлуне матч рахунок 1-5. Володя забил. Володя Брашко забил. Такие удары от Владимира Брашко. Гарматнейший абсолютно удар. Вы знаете, вот прям такой сильный удар вышел у Володи Брашка. Ну, Володи спокойно абсолютно забил и поставил такую крапку. Вот данного матча 1-5. Динамо Киев громит, э, громит э, киевский Динамо Балонь с рахунком 1-5. На стадионе Болонь Арена. Команда играла. Друзья, да. Что-то по делу. И статистика полностью сама за себя говорит. 20, прошу прощения, 14-3 по ударах, 8-1 удары в площину, 55-45% в ладине мячем, 4-3 за Кутумице, единый показник для Абалони, ну, проиграла команда Абалонь, киевская Динамо, ну, а так, в принципе, да, за всеми ключевыми статистическими показниками Киевская Динамо была краще и за ударом, и за владением, да за, да, за всеми статистическими параметрами Киевская Динамо выглядела цикавейшим, чем команда Абалони. ему, друзья, матч 19 жовтня 2024 рик, стадион Абалони-Арена, Абалони-Динамо. 1-5. Николай Шпаренко ну, на 12-ти клубе матча открыл на Матч, Песня сольного прохода. Вот там не сольный проход, там Владислав Ванат правым флагом прострелив футболиста оболонит. Так, намагался там на футболист оболонить. Выбытый мяч, выбыл и прям в мыкулыш. Парень, который забил. Потом пенальти заработал Владислав Ванат. Вышел один на один, его подштукнуло в спину. Владислав пенальти спокойно реализовал. Потом суперпас пас, Володя выход. Владислав Ванат на 29-й матч. Один на один с фортнарём. И Владислав Ванат его забил. Абсолютно спокойно. Потом контратак Киевского Динамо на 49. Хуйни, дорогие друзья, Кента забивали... Ну, по сути, это с контратак. Потому что все глыцы, швидки, переход с оборона в атаку. Алекс Маркарвай вышел, пробил, в дальнюю девятку забил. Потом автогол был Мехавка там штрафный с тобой дуже здорово так разыграла, Дуже здорово штрафный передач, Передача, передача, передача. Футболист так выкатывал на футболе с тобой тут прострелил. И автогол Тарас Мехавка. Ну и потом Володя Борошко, гарматный удар Володе. Ну и, друзья, Володя Борошко. Володя забил и поставил крапку. Динамо, матче. 1-5. Динамо Киев разгромила Абалонь 19 жовтня 2024 року. Прекрасные киевские команды. Еще раз, друзья, это повторюсь. Хорошие, прекрасные киевские команды. Абалонь, Браварда, Киевская, Динамо. Вот. Хорошие команды. Хочешь побежитая Абалони, все наикащиваю. Прекрасная команда Абалонь. Вот киевскому Динамо. Все наикраще побажаю. баже. Чины чемпионы Украины. А вот Киевская Динамо. Тут две прекрасные друзья команды. Оболвают, а баланс Киевская Динамо. Доброты команда. Ну и вам, друзья. Звучайно еще вам. Бажаю все наикраще. Добро счастье себе. Будьте счастливыми людьми. Все это, друзья, бажаю вам добра. Всем до побачки. Всем пока.